Здравствуйте, вы на канале HardZ.info. Сегодня я вам покажу, как подключить GPL-колонку к вашему iOS-устройству. Чтобы это сделать, надо включить вашу колонку. После чего нажать на кнопку Bluetooth. Происходит звук. Заходим в Bluetooth на вашем iPhone. И ищем колонку. Вот JBL Go 4. Все, она подключилась. Вот мы подключились к колонке через Bluetooth на iOS-устройстве. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал.